И всем привет, ребят! С вами новый ютубер ВДФК по моим поющим монстрам. Здесь я уже прокачался, я не снимал сначала, потому что я не хотел, потому что я впервые снимаю свое долгое видео. У нас в яйце получился Трюк. Джин, еще 3 песен, потому что он такой большой. Ну давайте. Ах, места нету. Ладно, так, салют. Ну давайте тогда барабаны запихнем. Ну давайте брюшка. Размещаем. Большой Копатыч. И все. И все. Копатыч. Копатыч. Что с тобой? Вот. Остров воды. Здесь у нас поучился. Прикольная кто. Геода. Давайте. Выведи, разместить тревога. 100 000 монет. Одна монета, потому что одна песня. И все. Что-то не нравится. Мне песня его. Дальше. На острове света я тут прокачал остров. Ну, не прокачал круто. Я улучшу замок тут. Как я впервые. Ладно. Остров психушечки. Ловотелка. Так, тукорок с ловотелкой. Ой. Вывести. Тукорок. Как я уже знаю, что он сразу получается. Остров Фей. У меня здесь есть зиккураб. А, у меня еще этот зиккураб не готов. У меня всегда зиккурабы получаются, не мухофлейт. Если бы мухофлейт, это было бы быстро. А потому что мухофлейт где-то 4 или 3 часа. Напевец. Ускоряю. Напевец. 3 песни, потому что 3 элемента. Тринкушу. Ладно, давайте лягушку с ловочелочкой отправим в гостиничку. 57 монеты и все. Наверное, на 20-м 1700 буду ждать, потому что очень мало. Такое ты у меня. Тебе надо накормить. Тем более, по факту, я тебе в светлейшей магии хочу отправить. Напевец. Размещаем. Ты будешь петь? Ой! Розовая горилла. О май гад. И все? Ухам? И все? Ты как трюк. Блин, я думал, ты будешь петь. А ты ухам поешь. Гриш какой-то. На Гришу похож. Уважаемый рекламу. Остров зябликов. Здесь у меня все спят. А, не понял, а что вы спите? Братик, значит. Играл. Я же ему попросил, не играй. Ё-моё. Остяпа, я сегодня все маме расскажу. Ладно.
Я пофиг, есть самый легкий монстр для меня. Я могу сделать ферму. О, у меня скоро будет 19 уровень. Кстати, вступайте в мое племя. Да, вступайте. Остров племен. У меня здесь дичь, лягушка и мамонт. Это я. Дичь. Накормим себя. Блин, не мешает это. Давайте кормить. Чуй, дичь. Будешь очень хорошо пить. И все. Хотя бы 90 было. У меня код вот такой. О, я могу ключ отправить. Добавляйтесь в друзья. Вот я Дашу сам добавил. Это ютубер такой. Кстати, кто не рассмотрел код, вот он. Ой, ща. Вот он. Настоящий пельмень. Остров интернетом только одного готовка не готовая. Но у меня скоро будет готова тёка. Как к видео скидка. Тут корни идут. Вот трубочайка. Давайте трубочайку купим. Почему же и нет? Трубочайка. Наверное, не успею. 3 хиппи-хопа. Довольно легко. Избавиться это сложно. Ой, шерстебель. Удудук. Блин, это довольно сложновато. Я просто не слабый. Для крутых легко. Для меня что-то сложно. Так, я забыл. Тут нужен 3 хиппи-хопа. Давайте выводить хиппи-хоп. Хиппи-хоп на острове фей, так что давайте это мухофлейт плюс барабанник. Ребят, простите, что я рекламу не пропустил. Я ждал 1 минуту рекламы, так что Б сидели на трубе. Точно. Остров Кости. Остров Кости я там уже забыл вывести. Трень Конжу и ветру Кажу. Не помню, как его зовут. Я не накормил, напиться. Я сразу до 5-го его накормил. Ну, хотя бы шансы повысить. На перец, потому что он на 5-м, да. Остров Света. У меня там 1 монстр. Вы уже знаете, дует, потому что 4 с 4 места. Вот он. Шашлык. Дует что-то. Когда послушаю, что-то мне не понравилось, это то, что я сказал, и все. Ладно, так, садок. О, 18 часов. Ой, 8. Огненный Аузис. Азис. Может, меня будет... Чехарда, я забыл про нее. Или ты чехарда. Забыл тебя. У меня здесь вот лапа с мамонтом, я с первой попытки вывел. Я еще хочу вывести тебя. Лапа мамы. Получается мама. Ладно, бриллианты мне как не нужны. Мне надо было... Хотел сказать. Инвентаря.
что лапа мамонт равняется мамонт. Потому что мамонт сильный самый, чем у лапа. Понятно. Давайте вот эти, как птица с мамонтом, день птицу с зерномерком отправим. Поздравляю! Что тут в гости? Их птица нам не нужна. Мне нужны элементные монстры. Повторюшки дяди Фэнси. Пом-пом. Инди птицу отправляем в гостиницу. Отлично. Да что тут еще? Мамонт? Продаю. Если не хватает пропиборга, тогда... Пумпы. Пумпы. Пупы. Попа. Попа. Чисто. А не пумпы. Ёбаный. Завис. Как напевец. И дует. Дует который. Рамени пом-пом. Получается пом-пом попа. Остров водички. Остров воды, то есть. Я уже тут проверял. Давайте вторую геоду выведем. Ферма геода чисто. Как атака зеленка равно зеленка. Потому что зеленка на острове воды. Слабенькая. Остров воздуха. Воды. Ой, разбил. У меня телефон отличный. У меня планшет есть. Представляете, у меня планшет есть. Завидуйте. Летите. Остров Халидочки. Халидочки. Холодно, то есть. Один дичный. Только диджей. Диджей. Какие-то Педро. Мой первый эфирный монстр — это Геона. Может, что-то не получается, но остров растений у меня там вообще бомба. Но самый любимый остров — это Ходо. Там с ними постоянно везет. 2 сахабуша и готовый сахабуш. Сахабусик. Ну, давай тебя уже сюда. Ты уже не вмещаешься. Бриллиант. 1. 50! Бабабуш. Баба. Бесконечно. Я тебя хочу туда, ты не... Наверное, надо отменить. Ну вот, а теперь поставим. Мирплеер. Это мой аккаунт на планшете. Кто хотят, чтобы я показал планшет, сейчас покажу. Пирокс.
Расскажи нам. Ха-ха-ха. Сезонная хижина. Не будет ее, потому что у меня нету гуги-буги. Остров Бубубуши. Бабабуши. Бабабуй. Точно. Как башка моя государная. Башка моя государная, я забыл, что у меня тут еда для Форуиса. Отправление острова Светлища магии. Бам-бам-бам. Вы думаете, куда я отправляю? В Колизей песни? Тем более он имеет 14. На острове золота, может быть. Ой. Бам. Бам-бам. Блин, какой же мне остров? Я уже все проверял. Ну и проверял, теперь Dawn of Fire. Кто забыл, что такое Dawn of Fire? Это малыши мои поющие монстры. Ой. Я имел в виду вот это. Загрузка долгая, ну идите. Я про вот это. Ну вот мой остров. Алмазы здесь. Нет, блин. Я забыл, что я вывел губку, которая она мне не нужна. Но нужна она мне, когда место лучше. Абибуб. Не нужен мне абибуб. Мне нужна бибынка. Бибынка. Попытка. Попытка номер 2. Давайте лучше Фанги будет там. Мне нужна птица, чтобы вывести барабанчика. Вот и иди отсюда от нас. Фанги. Вот. Не понял. Вот так. Вот так могу. Вот так вот. Вот так могу. Вот так вот. Вот так могу. И у нас не получается, да? Да, Денди птица. Или зиккурат. Космедуб. Получается. Блин. Сразу никто не получился. А вы думаете, почему у меня монстры вот здесь еще? Сейчас расставлю. Кому не нравится, кому нравится. Пишите, короче, в комментах. И подписывайтесь. Я забыл еще. Тебе вот сюда. Самое главное. Мне постоянно по диджам везет. Кто знал? Нет. Поздравляю. Еще где-то здесь видел. Ну, а теперь не вижу. Я же слепой. Да? Пим-пим-пицца. Пипи хочет. Памперсы. Тебе нужны. Че клювом своим нюхаешь? Да блин, когда этот Пабло уйдет? Лопага. Сейчас сможешь барабанить. Глаза разные стороны.
Ауп. Замер из-за этой. Влюбился. Но здесь у меня нету монстров. Я просто проверил одного, как он поет. Этот, наверное, остров. Новый остров как будто. Почему новый остров? 2. Тут сразу вот 4, 5, 7 4-элементных монстров крутых. И 2 или 3 или 0. Тут 2 новых монстров, даже 3. Вот он первый. Понятно? Значит, а ты как поешь? Это как будто мы только что включили мультфильмы для детей. А ты... Я таки знал. Ромашка, ромашка, белый лепесток. Мамонт. Понятно? Значит, дебил. Кто? Понятно. Значит, чокнулись. Минус телефон. Может телепортировать туда кого-то. А кого можно? Прощай, до свидания. До свидания. У меня все равно уже есть слизь. Почему? Почему? А что ты мне дичь дашь? О, слайм. Хочешь попить клоун? На лучше кокос. Освежился кокосом. Нет, ну значит нет. Яблоки, значит, да? Нет! Кокосы. Водит тебе петрушка, ну по кого? Кокос. Прощай. До свидос. Ускорим. Тили. Главный. Теперь здесь есть главный. Ура! Два брата.
Вот как выведу, я тебя туда поставлю. Ну, это было видео про мои поездки. Ну и не всем пока. Еще у меня все впереди. Всем пока. В следующем видео будет то видео про мои поющие монстры. Всем пока.